Всем привет, дорогие друзья! С вами Илья Кальфан с потерянным голосом, но с радостным сердцем. У нас с неба упало большое благословение. Историческая красная секвойя. Калифорнийское, или, как сказать, не коллекционное, а очень ценное дерево в нашем дуплексе, где мы живем. Вчера ночью мы сделали видео, наш итог 2018 года, как он прошел, достижения, там, фейлы. В итоге мы все это сделали, запаливаю камин, Аня вот здесь стоит, я чуть дальше, слышим землетрясение и грохот, треск. Аня вылетает в панике, я думаю, что происходит. Смотрим в окно вот это громадное, и у нас лежит вот такая красота. Такая природа. Во-первых, мы чувствуем себя очень какими-то особыми, счастливчиками. Да. Вот, второе падение произошло. Счастливчиками. Теперь можно ходить нормально. Потому что не на нас упало дерево, хотя оно могло просто на нас. Сюда, куда мы здесь... Еще не придавило, да, я просто упал. Я просто на верхушке ходил, а нельзя. Оно все такое сырое. Могло упасть на нас, на Мишу, Настю, наших новых соседей. После капитального ремонта. Но оно решило пройти мимо всех наших 3 домов. Вот как раз ровно вот так. Бах! И принял удар на себя один улик. Сейчас мы к нему подойдем. Кстати, а я хотел залезть сюда, посмотреть крышу, но уже, наверное, потом. Итак, из раненых вещей, что пострадало, хочу сказать. Двор, он и так был пострадавший. Пострадали вот этот коттедж, вот этот домик, который готовится к Airbnb, у него заменили окна уже, крышу снесло, прочесало по всему. То есть крыша, она здесь уже старенькая, и так надо менять ее. И тут... я уже сказал, что самое жалко в моем инстаграме. Жалко нашу крутейшую люстру. Вот люстра. Не люстра, но такие, знаете, такие у нас были гирлянда, вот такая она шла зигзагами. Вот куски от нее висят. Она создала такую приятную романтику, но, короче, ее нет. Вот, как видите, дом треснул полностью. Тут надо будет капитально делать ремонт. Вот эту мы только поставили, еще даже не успели докрасить. Одна треснула, но остальные все стоят, так что слава богу. Вот, кто на себя принял весь удар? Во-первых, наше банановое дерево уничтожено. Хотя, может, оно еще оживет. Но самый большой удар на себя принял этот улик. Папин родной улик. При этом всем пчелы залазят, вылазят, несут мед. Молодцы, работают. Кстати, наш папа пчеловод сейчас... В горном городе сейчас там холодно, и папа привез сюда их загорать, или чтобы они ожили. В Сакраменто немножко теплее, чем там в горах. И вот еще кто пострадал, это наш лайм, дерево. Просто половину снесло, я не знаю, там палки торчат, бедные. Но оно было еще полное, из-за плодов свисали, ломались ветки. Курочки наши молодцы, перетерпели страх. Вот сейчас я осознаю, кроме того, что могло бы на наш дом завалиться, на тот дом, хотя это затрону, на нас могло бы завалиться. Могло, у нас тут стоял Хаммер, вот как раз вот здесь стоял. Я его как раз снял со страховки, потому что дорогая была тогда, еще с Европы, когда я ездил в Европу. Приквашила бы Хаммер тяжестью. Нет, сейчас пока не планирую. Вам надо отъехать. Короче, да, можете отъехать. Или поехать на ней, да? Да, мы здесь. Да, едьте, хорошо, хорошо. Там мой приусик сейчас. У нас во дворе дом приусов. Все говорят, что я всем втираю приусы втридорого. Друзья, я свой приус еще не продал. И я в прошлом году говорил, пытался продать его американцу. И на следующий день оно у него поломалось. В итоге я ему деньги вернул, приус забрал и решил на нем ездить. Смотри, какие красавчики.
В итоге, ветер был сильный. Почему это все случилось? Ветер был страшенно сильный. Снесли вот эти наши. На улице наши иммигранты через там один квартал. Снесло полностью еще дерево. Завалилось дерево. Вся улица была без электричества. Пострадали, короче, и люди. Ну, не то, что люди, ну, эмоционально. Без электричества, без интернета. Без ютуба. Настя, как ты стресс приезжал? Хорошо? Стресс? Да. Да, это наш Настя, житель вот этого. Что по поводу этого дерева? Я уже маме отдал. По поводу этого дерева. Мне сообщили, что это коллекционное дерево, и за ним охотятся люди, которые занимаются крутым дизайном. Бабай, ты скоро приедешь? Давай, приезжай. Которые занимаются деревом. Они сказали, что можно с них сделать столы или какую-то мебель. Кто знает, кстати, пришлите мне ссылки, что можно делать вообще с них. Потому что это какое-то ценное дерево. И вот мне только что я на FaceTime позвонил Жене Зуев. Он у меня есть видео, очень такой энергичный пацан, жизнерадостный. Живет в Лайк-Тахо. Он занимается деревом. Он сказал, вот эта вот часть до вот этого. Если правильно сделать, высушить, порезать правильной формой, можно продать эти формы как столики, conference tables, за $36 000. Я в шоке. Я думал, я сейчас буду платить страшные бабки за самовывоз. Ну а тут можно его продать по частям, и, ну, если, конечно, довести до ума. Если просто так деревяшку продать, наверное, бесплатно заберите, выйдите. Если за ним кто-то занимается, но он занимается просто этим. Поэтому не знаю, что с ним сделать. Но что мне приятно, самое приятное удивило, когда я недавно купил страховку. Я на этот дом платил 1700, ну, за вот этот дом, короче, за все $1700 в год страховку. Я приехал, сделал новую страховку, и банк говорит, у вас сейчас 2 страховки, потому что у меня было 2 страховки. Надо отключить одну. Я одну отключил. И это все происходило за последние 2 неделю. Я отключил эту страховку. И теперь пришло письмо пару дней назад. Ваша новая страховка не активирована, потому что ваши деньги не снят. Или ваш банк не заплатил. И потом это случается вчера. И у меня такой двойной стресс. Ну, во-первых, слава богу, на дом сильно, если уже на себя это возьмем, не так дорого. Вот кусок там. А тут я узнаю сегодня, что все активно, все хорошо. И для меня такой расслабон. Я еще не знаю, что они покроют, не покроют, но wind, ветер, шторм покрывает. Не покрывает это землетрясение и затопление не покрывает. А это должно покрыть. Поэтому это хорошая новость. Я считаю, это благословение. Упало с неба. Единственное, что вот такой сейчас голый стал двор, какой-то, знаешь, апартмент стайл. Нет такого лесного выхода. Вот как вот мы на ребят смотрим, лес. Там под ним курочки живут. А у нас сейчас такого нет. Потом посоветуйте, какое дерево хорошо растет и не портит корнями дом. Потому что мне сказали, что он не портил дом. А вот этот вот, какой-то каштан, или я не знаю, кто это за дерево, оно настолько испортило, оно такую геляку проделало к нам и выкорчевало весь цемент. Им пришлось порезать этот цемент и вынести, и кубики остались. И такая догадка, может, из-за того, что мы порезали цемент, дали волю этому дереву, магнату, гиганту упасть. Вот, может, это была проблема. Но в итоге, друзья, хочу подытожить. Мы живы, мы счастливы, мы хранимы Всевышним, и вы тоже будьте хранимы. С вами был Илюша Карифан. Увидимся, держитесь, и будет все хорошо.